Любимые, вы сегодня живете на уровне слов и вознесли их в ранг учителя, наставника, начальника и властелина. Плюс еще властители злата. Кто не имеет злата, тот ничто и никто. И вся система жизни у вас – призывы, лозунги, реклама, оферта, указы, приказы, наказания, поощрения, СМИ – все словесные, но без видимых действий. Награды, медали за красоту, служение, рабство, чин, за слово, протеже, блат, взятку. Наказание за одно слово против власти. Насилие и страх за слово против хозяина. Малообеспеченных, больных, слабых угнетает слова. Посмотрите, как живут животные земли. Лают, рычат, кусают. За грубость, наглость, за добро, любовь, ласкание. А ваши начальники кушают слова людей, но не рождают добрые, мирные, радостные и счастливые слова сами. А законы космоса, что посеешь, то пожнешь, подобные и притянешь. Так вы решили жить ради слов начальства самодовольного? Чем оно вас насилует и правит? Златом? Уберите с них, с бездельников, их зарплаты, льготы, чины, надутые блатом, и они лопнут и станут работать на себя и общество. Уберите от них СМИ, микрофоны, рупоры, рекламу, слова, и борьбы не будет у вас в обществе человеческом. Душа живет питанием мыслей. Новая мирность – это об этом, родные. Хотите попасть в лучший вечный мир любви, добра и света, без насилия и страха? Тогда начните искать открытия, новые пути, творения, благодати, любви безусловной, а не власти, кто кого сильнее, кто кого победит, или кто станет над всеми главным. И все у вас начнет получаться, родные. Главный в космосе, Иисус говорит, Отец Всевышний, Бог, первозданный, всемогущий, всезнающий, вездесущий, с высшей любовью, Отец Иисус и все духи любви. Благодарим, родные, за подсказки души. С любовью, Арима.